Впервые в Желтых Водах проводится международный моторок-фестиваль «Вольный город украинским вильнамистам». Событие достаточно значимое, имеет в том числе воспитательные функции, в основном патриотические. Если вы видите, здесь у нас бронированные автомобили, дети на них. В основном собрались патриоты, но на моторок-фестивале приехали и представители других государств. Насколько мне известно, представители из Беларуси приехали мы их сегодня поздравили со сцены. Для города имеет большое значение это событие, потому что для каждого города важна привлекательность, как инвестиционная, так и, в конце концов, туристическая привлекательность города. Мы считаем, что данное событие позволит все-таки город подняться несколько в этом, в этом направлении, потому что, вы знаете, у нас ситуация экономическая с предприятиями города не очень хорошая. Так вот, это событие мы расценим в том числе как ход для привлечения, в том числе, в том числе инвестиции, собственно говоря, в том числе и возможные туристические маршруты, потому что известно, что в окрестностях города Желтой воды, где-то километр наверное, на 30 отсюда, произошла битва Богдана Хмельницкого с поляками, с соучастием с турками. Кроме того, город имеет исторически важное значение, как город, где начали добывать уран. Город славится тем, что до сих пор обогащается уран и таким образом обеспечивается энергетическая безопасность Украины. Город славится своими людьми, достаточно высокий уровень образованности, много кандидатов наук, на одного человека было достаточно большое количество, потому что приезжали со всей страны интеллектуальный потенциал, потенциал высокий. Мы хотим сохранить этот город, потому что я здесь вырос, я здесь родился. Я считаю, что в этом городе есть все равно будущее предприятие ВОЗГО, которое градообразующее, существует и будет работать. Мы хотим все-таки жизнь в нашем городе разнообразить, в том числе, такими мероприятиями. Вы видите, собралось много людей, достаточно приятно видеть молодежь, всех заводит музыка, патриотические песни, в том числе, хорошие группы приехали, известные в том числе. Ну, я считаю, что это по любому положительный момент. Прошу извинения заранее жителям города. К сожалению, мы планировали таким образом, что звук практически не будет причинять неудобства жителям. За исключением вот одного дома здесь, да, этот дом вот мы о нем забыли, поэтому я заранее прошу извинения этим людям. Не часто бывает такое событие, там ну, потерпят, сутки уже потерпят. В конце концов, мы готовы беседовать с ними и компенсировать моральные их потери, которые. Потому что я понимаю, что есть определенные неудобства. Хотя, с другой стороны, они будут те э, слушатели, которые будут непосредственно слышать весь рок-концерт. Владимир Васильевич, кто Значит, данное мероприятие полностью финансируется за счет денег благотворителей. И в основном это благодаря, вот это все благодаря, собственно говоря, народному депутату Юрию Николаевичу Березову. Это благодаря ему. Он патриот известный, вы знаете, он не один с ним связан. И вот в том числе он, воспитывая патриотизм среди молодежи, проводит такие мероприятия. Как Козакфест он организовал, самым главным организатором, из-за него это, собственно говоря, ну, за его средства, за средства благотворительной проведения. И сегодняшнее мероприятие это благодаря ему. Город ничего не потратил, Емску сразу. Единственное, да, менеджмент наш. То есть логистика наша, менеджмент наш, организовать людей, чтобы они были в палатках, чтобы они были, охрану организовали, охрану организовали за счет казаков, опять же, бесплатно, наших волонтеров. Милиция обязана обеспечивать порядок в городе, поэтому, опять же, это же как бы все здесь... Ну, пожирой, естественно, уборку, да, пожирой дополнительно убирают. Видели, в городе у нас сейчас, на сегодняшний день, более-менее, скажем, покошено, ситуация, считаю, улучшилась с благоустройством города, покошено, убрано, убирается мусор. Единственное, люди, как люди, знаете, есть люди, которые понимают, что есть мусорные ведра, есть люди, которые не понимают, что есть на ведра. Что сделать? По финансированию слышали, да, с бюджета не, вообще ни копейки. А у асфальт. Да, по поводу асфальта. сразу скажу. Сразу скажу. Значит, вы знаете, что у нас в городе проводится ремонт за счет трех источников дорог, четырех источников. Областной бюджет в этом году примерно 20 миллионов в областной бюджет выделил денег. Значит, я так сейчас решается вопрос, будут делать у нас улицу Ярослава Мудрого капитально, полностью к зиме, либо все-таки закончат улицу Пермайска. Вот это у нас сейчас вопрос, потому что мы не можем. Есть у нас источник финансирования. Вы помните, я просил предпринимателей города собрать деньги. 103 тысячи собрали. Ну, если точно, 103 тысячи, 100 гривен собрали. За эти деньги ремонтируется дорога, на которая въезд в пятихатки. Плюс э, будем делать Казакова дальше. Потому что если мы не сделаем Казакова, ямочный ремонт, она просто на следующий год рассыпется. На следующий год Казакова будет капитально ремонтировать. И третий источник у нас, это третий источник, это у нас «Махарат Метис Инвест. И четвертый это городской бюджет, то есть вот сколько у нас источников. По поводу улицы Гагарина, улица Гагарина. Будет ремонтироваться силами ПЖРО, потому что Гарант Медицинвест Инвест не захотел ни с кем заключать, кроме как с, э, с нашим коммунальным предприятием ПЖРО. У них такое указание. За ними стоит Приватбанк. Приватбанк считает, что самым добросовестным работником для ремонта дорог будет коммунальное предприятие. Вот они выбрали сами ПЖРО. ПЖРО будет за деньги Гаранта Мендиса ремонтировать улицу, ямочный ремонт делать улицу Кокарев. На следующий год эта улица капитально ремонтируется, причем с усилением. Слой асфальта будет сантиметров, на 12 мы сделаем. И да, еще хочу сказать по поводу Гагарина. Из... Кто не знает, улица Гагарина изначально она достаточно прочная основание достаточно хорошо сделано если вы видите, нету здесь ни, ни, ни просевших, ни так далее и в свое время, когда ее капитаны ремонтировали, мне известно те люди, которые стояли за этим они сказали, мы тогда, изначально когда делали капитальный ремонт, это, положили хороший слой асфальта, то есть не надо бояться если по этой улице идут э, автомобили, в том числе Гранд Ментиза, Инвеста вы должны понять, что для них самый кратчайший путь въезда в город Желтый Вод, это вот именно по Гагарина по этой улице, когда они начинают ездить вот там по улицам, по строителям и так далее. Они там такое делают, потому что фура, она длинноразмерная, и она когда на поворотах, она же не может, как этот самый колеса у нее не поворачивается, и она просто вырывает асфальт. То есть мы вот этими, тем, что объезжали якобы Гагарина, мы городу сделали еще хуже, чем, чем если они будут ехать по Гагарина. Вот и все.